Такой приговор братьям Дауру и Адгуру Джинджоли был вполне ожидаемым. Прокуратура просила более строгого наказания, но суд решил иначе. Итог – 18 лет строгого режима с конфискацией имущества. Моральный ущерб семье Верховный суд Абхазии установил в размере 900 тысяч рублей. Признать Джинджоли Даура Васильевича виновным в совершении преступлений, предусмотренных пунктами Б, В, Г, Е, Ж, части 2 статьи 119, пункта Г части 2 статьи 160, части 3 статьи 159, части 1 статьи 217 Уголовного кодекса Республики Абхазия на основании статьи 63 Уголовного кодекса Республики Абхазия путем частичного сложения назначенных наказаний окончательно назначить Джинджоли наказание в виде лишения свободы сроком на 18 лет с конфискацией имущества и со штрафом в размере 10 тысяч рублей с отбыванием наказания в исправительной колонии строгого режима. Меру пресечения Джинджоли до вступления приговора в законную силу оставить прежнее заключение под стражу. Срок наказания Джинджоли исчислять 16 июля 2017 года. Признать Джинджоли Адгура Васильевича виновным в совершении преступлений, предусмотренных пунктом З части 2 статьи 99, пунктом Г части 2 статьи 160, части 3 статьи 159 Уголовного кодекса Республики Абхазия на основании статьи 63 Уголовного кодекса Республики Абхазии путем частичного сложения назначенных наказаний окончательно назначить Джинджоли наказание в виде лишения свободы сроком на 18 лет с конфискацией имущества и со штрафом в размере 10 тысяч рублей с отбыванием наказания в исправительной колонии строгого режима. Предварительное следствие Адгуру Джинджоли предъявило обвинение в совершении убийства, совершенного из корыстных побуждений, сопряженного с разбоем и с целью облегчить совершение другого преступления – вымогательства в крупном размере, совершенного группой лиц по предварительному сговору, и разбойного нападения в целях завладения чужого имущества в крупном размере, также совершенного группой лиц по предварительному сговору с угрозой применения насилия, опасного для жизни или здоровья. Действия Даура Джинджоли органам расследования квалифицированы по признакам разбойного нападения в целях завладения чужого имущества в крупном размере, совершенного группой лиц по предварительному сговору с угрозой применения насилия, опасного для жизни или здоровья, с применением оружия, похищения человека, совершенного из корыстных побуждений в отношении заведомо несовершеннолетнего. Приговор суда братья Джинджоли выслушали спокойно, хотя и по их растерянному виду было понятно, что столь сурового наказания они не ожидали. Эмоции проявились лишь после завершения процесса. Одно из самых резонансных преступлений в Абхазии произошло в разгар прошлого курортного сезона. Разбойное нападение на группу отдыхающих из Москвы произошло в селе Приморское Гудаутского района. Примерно в полдень 11 июля на безмятежно проводивших время на берегу моря туристов напали двое в масках. Вооруженные автоматическим оружием, братья Даур и Адгур Джинджоли стали угрожать физической расправой, требуя от туристов денег и драгоценностей. Преступникам удалось взять в заложники 2 женщин и 4 детей. Один из мужчин оказал сопротивление напавшим и был тяжело ранен. Грабители нанесли ему 2 ножевых ранения в область грудной клетки и оставили умирать на берегу. Раны оказались смертельными. Сердце Андрея Кабанова перестало биться уже в больнице. На обжалование приговора Верховного суда у подсудимых всего 10 дней, после которых решение вступит в законную силу. Нисфа Аршба, Роберт Ломия, Абхазское телевидение.